Здравствуйте, меня зовут Савкина Елена. Хочу сказать, что чисто случайно я познакомилась с продуктами Фиторайс и подумала, что надо бы взять маму и приехать сюда. Почему маму? 40 лет она болела астмой, она работала в шахте 40 лет, и все легкие были засорены углем. И мы с ней приехали, купили, нам посоветовали разнохвою, прополис и инхалат. Когда мы вышли за пределы данного офиса, мама сказала, ну это, наверное, развод, лишь бы только деньги отдать, это ничего не будет помогать. И каково же было ее удивление, когда через 2 недели через неделю сначала, ой, я меньше стала кашлять, через 2-ю неделю, ой, я почти не кашляю, и она практически отказалась сейчас от ингалятора. И я хочу сейчас просто позвонить ей, так как она не в Москве, и задать вопросы, вы сами сможете услышать это, поставить на громкую связь. А мы прямо сейчас это будем делать, да? Да, почему нет? Ну, давайте экспромтом. Ну да. Мамочка, мам, я нахожусь в Фиторайсе, и людям интересно, вот как насчет того, что помогли тебе вот разнохвоя, прополис мы с тобой взяли, и инхалат. Скажи, пожалуйста, результат. Хороший результат. Кашлять я перестала. Ингалятором почти не пользуюсь. Вот редко когда, только для профилактики. Что еще сказать? Очень хорошие средства. Единственное, мне средство не понравилось, это мазать ноги. У меня сильная аллергия. Я сегодня помазала, у меня как начало из носа, и чихала я, и кашлял, все. Вот это. А остальное все очень хорошо. Мам, ну это, наверное, из-за того, что у тебя аллергия на какой-то препарат. Ну, наверное, конечно. Вот. А это очень хорошее все. Все надо покупать, потому что таблетками так не вылечишься. И сколько побочек, да, мам? Особенно ингаляция, которая у тебя, она же побочек имеет невозможно сколько. Да. Ну, я считаю, что это очень даже хорошо, что открыли вот это вот, как правильно назвать, не знаю. Офис Фиторайс. Офис, да. Люди будут покупать и будут их благодарить. И Бога, и их, что они открыли. Ну, что вам еще сказать? Спасибо.